какой сказке встречаются все эти персонажи? Кошкин дом. В сказке «Кошкин дом». А скажи, пожалуйста, кто написал эту сказку? Самую малу. Жила-была кошка, и был у нее кот Василий. Однажды кошка позвала к себе гостей в дом. Кого она пригласила? Надо сначала заложить гостей. Свинью, козу и козла, петуха и курочку и свинью. И что же было дальше? Пришли котята. Что они хотели? Она их пригласила? Нет, Зачем они пришли? не знаю. Что они хотели? Пить, кушать, спать. И, наверное, кошка их накормила, напоила, да? Спать уложила. Нет? А что случилось? А что было дальше, вы узнаете в книжке «Кошкин дом» Самуил Малсак.